Вы на канале Милане ТВ. И сегодня мы по дорогу зашли. Вон дорога там. И вот ручей бежит. Мы уже не в первый раз здесь. И сейчас мы будем запускать вот такие вот турбиносцы мы назвали. Здесь вода, поэтому осторожно. Мы будем проходить под трубой. Вот так. Куда? Запускать их с той стороны. Ой, не попал. Покажи, кинь еще зелени туда. Здесь ее очень много. О, видите, как круто. Ой, ой, он слетел. Ой, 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 давай. Ой, сюда. И вот я сейчас иду по этой трубе. Здесь зимой мы не бывали. Здесь он замерзает или течет, я даже не знаю. Здесь бобры есть. Короче, здесь, такая эхо. Я один раз здесь подскользнулась. Сейчас я перейду и будем пускать турбинос. Посмотрите, здесь какая речка. Давайте запустим один. Давай. Ой, камешек я здесь сделала, девчонка. Эх, вообще крутой. Вот такой маленький. Для начала. И туда потом куда-то. Мы посмотрим лучше. Ой, да посмотрите здесь как круто. Вот это главное. Вот там. О, прям течение, блин. Прям заносит. Давайте запустим еще одно. Откуда? Давайте отсюда. И потекло. Класс. Давайте я сейчас слезу. Итак, мы нашли вот такой бамбук какой-то. Смотрите, как его много. Мне так он понравился. Смотрите. Мы запустим одну последнюю. Это последняя. Сначала мы будем пулеметцы. Пулеметы. Застрял. Ладно, пусть застрял. Давай. Еще один застрял. Нет, не застрял. Посмотрите. Плывет. Давай. Оп. След. И осталось 2 их. Можно 3, но все-таки 2 запустим. Давайте отсюда. Оп. Ой, да посмотрите, он стоит. Он застрял. Замену. Оп. Застрял. Нет, смотрите, плывет. Давай. Ладно, последний. И он застрял. У нас вообще ничего не получилось, почему-то застряли. И давайте запустим. Тоже застряла. Ой, ну что все застревает-то? Вот так вот. Давай, плыви. Застряла. Ну давайте попробуем запустить вот эту большую бамбукину. Давайте вот сюда вот подойдем, а то как-то жалко тратить. И поплыла бамбук. Поплыл. И еще он доплывет до конца. Застрял, что ли? Нет, плывет. И все. Он провалился. Он застрял и провалился. Короче, я буду это забирать. И посмотрите, какая берёзка. Мы ее очень любим. И всегда, когда едем, мы говорим ей привет. Она сначала умирала, и у нее было вот все в этих палках. Видите? Но только одна верхушка была зелененькая. Но она боролась, и за 2 года вот такая она. Осталось ей где-то 5 веточек. И все. Всем пока-пока. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Пока-пока.